Десятилетнему Даньке Кораблеву по прозвищу Шкет очень нужны были деньги. Много денег. Потому что он хотел уехать на море. Вместе с мамкой. На море? Он это точно знал. Хорошо. Там ходят такие большие пароходы, всегда тепло и можно купаться. Но без денег на море не уедешь. Потому Данька уже 2 года деньги копил. Впрочем, копить у Даньки получалось плохо. В ржавой жестяной коробке, когда-то найденной им у мусорных баков, лежало всего 2240 рублей. В последний раз он положил туда 100 неделю назад. Сегодня из рейса должен вернуться сосед дядя Гриша. Данька обычно помогает ему навести порядок в кабине фуры, а сосед за это дает денег – 100-2-3. Правда, отправить весь заработок в заветную коробочку Данька вряд ли сможет. Надо купить еды, хоть какой-нибудь, потому что дома еда появляется только в виде закуски, которую покупает мамка или приносят ее гости. И перепадает от этой закуски Даньке немного. Проверив свои сбережения, мальчик спрятал коробку в тайник. Углубление у опоры теплотрассы. Положил сверху 2 кирпича и вынырнул из кустов. Со стороны невозможно было догадаться, что здесь находится тайное укрытие. А вот зимой Даньке приходилось гораздо хуже. Тайник засыпает снегом, и сбережения он вынужден прятать дома, рискуя, что их обнаружит мамка или кто-нибудь из ее собутыльников. Правда, пока такого не случалось ни разу. Но кто знает, как оно может повернуться. Оглядевшись по сторонам, мальчик направился к своему дому, ждать дядю Гришу. На скамейке у крайнего подъезда сидел Башмак. Данька не знал, как зовут этого бородатого и косматого деда, но про себя называл его исключительно Башмаком. За то, что тот круглый год ходил в одних и тех же стоптанных башмаках, шоркая ими по асфальту. «Мальчик!» — вдруг окликнул его Башмак. «Тебя, кажется, Данилом зовут? Не мог бы ты мне помочь?» Данька вздрогнул. По имени его давно никто не называл. С тех самых пор, как умерла бабушка. Мамка звала сына паразитом или гаденышем. Ее друзья и остальные обитатели двора – Шкетом. Вообще, эта кличка настолько крепко приросла к мальчику, что он сам уже воспринимал ее как свое второе имя. Ребята во дворе, наверное, и не знали, что Данька – это Данька. Для них он всегда был Шкетом. В интернате, где он учился, учителя и воспитатели называли ребят исключительно по фамилиям, а сами воспитанники друг друга опять же по кличкам. А тут вдруг Данила. Мальчик остановился, вопросительно посмотрел на Башмака. Тот, указав на старомодную сумку, что стояла у его ног, произнес: «Да что-то голова закружилась. Боюсь, не донесу продукты до квартиры. Мне всего-то на 2-й этаж подняться. Да и сумка не тяжела, но здоровье подводит. Ничего не поделаешь. Возраст». Данька кивнул в знак согласия, взял сумку и направился к двери подъезда. Башмак зашоркал за ним. Поднявшись по лестнице, мальчик в нерешительности остановился. Какая из 3 дверей ведет в квартиру Башмака? Скорее всего, вот эта, обшарпанная, как и ее хозяин, с облупившейся краской. И он не ошибся. Отставший от Даньки Башмак наконец-то поднялся на этаж и направился именно к этой квартире. Немного повозившись с ключом, старик открыл дверь и пригласил Даньку войти. Тот, переступив порог и поставив сумку, хотел было уже удалиться,
но Башмак остановил мальчика. «А что, молодой человек, не составите ли вы мне компанию за обедом? В конце концов, должен же я вас как-то отблагодарить». В животе у Даньки громко заурчало. Упоминание про обед смутило мальчика. Ему было неудобно, но в то же время очень хотелось есть. Поколебавшись пару секунд, он снова кивнул. Башмак, сняв обувь, прошоркал на кухню. Данька последовал его примеру. Вскоре на плите разогревался суп. На столе появилась аккуратная корзинка с хлебом. А Данька, вымыв руки с мылом, чего за ним давненько не водилось, ерзал на стуле в ожидании трапезы. Наконец суп разогрелся. Башмак поставил перед мальчиком целую тарелку щей. Упрашивать Даньку не пришлось. Он жадно набросился на еду. За первой тарелкой последовала вторая и третья. И только после этого Данька почувствовал сытость. «Спасибо!» – произнес он первое слово за все время, что находился в квартире Башмака. Тот, улыбнувшись в свою густую бороду, спросил: «А как насчет чая с конфетами? Я, признаюсь, сладкое уж очень люблю. Никак не могу отказать себе в хороших конфетах». Данька сладкое тоже любил, но поесть конфет ему удавалось очень редко, если только на полдник в интернате вдруг давали карамельки. Сейчас же он был настолько сыт, что для чая в животе не осталось места. Однако отказаться от конфет Данька никак не мог. Эта дилемма явно читалась на лице мальчика, и Башмак, все правильно поняв, предложил: «А знаешь, давай-ка мы с тобой передохнем после обеда с полчасика, а потом уже и за чай примемся, а?» Данька с радостью согласился. Башмак пригласил гостя в комнату. Попав туда, Данька ахнул. Столько книг он видел только в библиотеке, когда ходил туда еще с бабушкой. «Это все твои?» – спросил он, напрочь позабыв о вежливости. «Мои», – ответил Башмак. «Единственное, что осталось у меня от прошлой жизни, брат Данька». Разглядывая книги, Данька обратил внимание на небольшую фотографию, где были запечатлены мужчина с женщиной и мальчик примерно Данькиного возраста. «А это кто?» – спросил он. Башмак, помедлив немного, произнес: «Это мы с женой и сыном». «А где они сейчас? Уехали?» – снова спросил Данька. «Нет их больше, брат. Бывает так, знаешь ли», – ответил Башмак. «Умерли?» – со всей своей детской непосредственностью задал вопрос ребенок. «Сын погиб на войне. Давно это было, брат Данька. Ты тогда еще даже не родился». Снова помолчав, ответил Башмак. «Под Гудермесом есть такой город в Чечне, а жена не смогла этого пережить. Так и остался я один. В квартире, где мы все вместе жили, находиться было тошно. Вот сюда и переехал. Ну а книги бросить не смог. Я ведь в университете преподавал раньше. Студентов премудростям философии обучал. Да только жизнь-то, брат Данька, сложнее любой науки бывает». Данька с пониманием кивнул. «Моя бабушка тоже умерла, но она старенькая уже была, как ты». Башмак усмехнулся. «Эх, брат, горе, оно всегда старит. А я стариком стал, когда сына похоронил». Они помолчали. Потом Башмак спросил: «А сейчас ты с мамой живешь, верно? Это ведь она в нашем доме подъезды моет».
«Ага», — ответил Данька, — «с мамкой живу. Она хорошая, правда, только несчастная, из-за меня. Я думаю, если мы с ней на море уедем, может, она и пить бросит. Я и деньги коплю». Про это Данька еще никому никогда не рассказывал. Но Башмаку доверять можно. Это мальчик почему-то сразу понял. «Да уж», — произнес тот со вздохом, — «этому ни в одном университете не учат. А жаль. Вот чему студентов учить надо бы. Любви. Да только наука эта не каждому доступна». Данька плохо понял слова Башмака. Какая же любовь наука? Это другое. Вот он, Данька, он любит свою мамку, потому что она мамка. Когда он был маленький, мамка не пила. Они даже в зоопарк ходили. Тогда у них все по-другому было. И квартира была другая, чистая, светлая. Они все вместе отмечали праздники, и даже день Данькиного рождения, и подарки ему дарили. Потом бабушки не стало. Данька очень хорошо помнит, как быстро стала меняться мамка. Но он ее не винит. Всем своим детским разумом Данька понимает, мамка пьет, потому что несчастная. Мужа у нее нет, а с ним, Данькой, мамке одной тяжело. Куда делся его отец, он точно не знает. Мамка говорит, что он какой-то залетный был. Может, летчик? Когда Данька вырастет, он обязательно найдет отца. Вообще, это здорово, когда есть отец. У других ребят отцы есть. И пусть даже они ругаются, а то и ремнем нахлестать могут, но все равно это здорово. У Даньки один раз был отчим. Веселый такой дядька. Он целый год с мамкой жил. Дядя Гарик и про море Даньке рассказал. Они все вместе хотели на море поехать. Тогда мамка не пила. Она даже одежду новую Даньке покупала и игрушки. А дядя Гарик подарил ему книжку про капитана Врунгеля. Хорошая книжка, интересная. Данька ее всю-всю прочитал. Его читать еще бабушка научила. Она говорила, что Данька обязательно в школе отличником будет. Но у Даньки отличником быть не получается. Нет, он понимает все, что учителя объясняют. И пишет красиво, и без ошибок. А вот когда к доске вызывают, молчит. Потому что ребята над ним смеются. Говорят, что Данька бомж, что ему мамка одежду на помойке находит. Хотя одежду мамка приносит от людей, у которых дома убирается. Данька не обижается на нее, понимает, что денег на него надо много. А где взять эти деньги? Он вот уже 2 года подрабатывает, машины мужикам в гаражах помогает мыть, бутылки сдает. А денег все равно мало накопил, потому что жизнь сейчас дорогая. Так мамка говорит. Конечно, если бы она не пила, денег было бы больше. Но мамка не может не пить, у нее горе. Как дядю Гарика в тюрьму посадили, так она и стала такой, злой. И Даньку в интернат отправила. Говорит, там хоть накормят досыта. Но он накопит, обязательно накопит. И поедут они с мамкой на море. Надо только немного еще поднапрячься. Обо всем этом Данька рассказал Башмаку. Тот слушал, не перебивая, только вздыхал. Потом поставил чайник, и они еще долго сидели на кухне, пили вкусный чай с шоколадными конфетами. Данька даже про дядю Гришу с его машиной забыл. Так спокойно и уютно ему было.
Но все хорошее рано или поздно заканчивается. Пришло время идти домой. Прощаясь с Данькой в прихожей, Башмак сказал: «Ты заглядывай ко мне, брат Данька, а то я одичал тут в одиночестве, а с тобой хоть поговорить можно». Данька кивнул, потом спросил: «А тебя зовут-то как? А то я и не знаю». Башмак улыбнулся. «Константином Дмитриевичем раньше величали, но ты зови просто дед Костя, а я тебя внучком кликать стану, если ты не против». Против Данька не был. На том и порешили. Возвращаясь домой, Данька думал, каким хорошим человеком оказался Башмак. То есть дед Костя. И что, может быть, он и его с собой на море возьмет, чтобы не было деду так одиноко.